ГП-25 это советский подствольный гранатомет, имеет калибр 40 мм, весит 1,5 килограмма, стрелять может по прямой траектории от 100 до 400 метров. Также может вести огонь по мортирной траектории от 200 до 400 метров. Использует осколочные гранаты ВОК-25 и ВОК-25П. Разница между ними: эта граната сразу детонирует при попадании в цель, эта граната подпрыгивает на метр от земли и детонирует в воздухе. Для определенных задач очень удобно. Оба выстрела безгильзовые, то есть заряжаются со стороны дульного среза и улетают полностью. Перезаряжать гильзу нет необходимости. Ствол в гранатомете нарезной, на гранате есть ответные выступы, которые входят в нарез ствола. Гранатомет устанавливается на специальный прилив на стволе автомата с помощью защелки. Снимается в обратном порядке. Нажать на клавишу защелки и потянуть вверх. В комплекте к гранатомету должен идти возвратный механизм специальный с дополнительной клавишей, которая фиксирует крышку ствольной коробки. Это нужно для того, чтобы крышка ствольной коробки не попала в лицо стрелку. Если нету специального этого механизма, то во время выстрела из-за резкой отдачи автомат двигается назад, а крышка ствольной коробки и ствольная коробка двигаются назад, а возвратный механизм, так как он подпружиненный, там практически свободно находится, остается на месте и потом выталкивает крышку в лицо стрелка. Если у вас почему-то не оказалось специальной клавиши возвратного механизма, это можно полечить с помощью буфера отдачи, который будет фиксировать чуть лучше возвратный механизм на его месте. Органы управления на подствольном гранатомете. Спусковой крючок, ударно-спусковой механизм здесь самовзводный, флажок предохранителя в таком положении снят с предохранителя. Поднятый вверх стоит на предохранителе. Хромированная клавиша экстрактора, ничем не подпружинена, свободно находится. Шкала для введения дальности выстрела. Белая часть шкалы необходима для стрельбы прямой наводкой. Красная шкала необходима для стрельбы по навесной траектории. Сам прицел состоит из мушки и откидного целика. В таком положении ведем стрельбу прямой наводкой. Устанавливаем необходимую дальность. Для этого нужно вжать вот эту клавишу и провернуть основание прицела по такой специальной трещотке. Прицелиться через целик и мушку и выстрелить. Для стрельбы по мортирному необходимо выставить нужное вам значение, отпустить отвес. На основании прицела и на отвесе есть специальные насечки, совместить их и произвести выстрел. Чтобы зарядить гранатомет, необходимо взять ВОК в руку, с дульного среза вставить его в ствол, до щелчка затолкать к ударно-спусковому механизму. Снять с предохранителя, прицелиться и произвести выстрел. Если вы передумали стрелять, чтобы разрядить его, нужно нажать на вот эту вот хромированную клавишу
После этого ВОК выйдет немножко вперед, и его можно свободно извлечь. Позиции для стрельбы занимаются исходя из задачи или упражнения. Возможно стрелять из подствольного гранатомета, уперев автомат прикладом в плечо. Или зажать приклад между туловищем и локтем стрелка. Также можно упирать, особенно при мортирной стрельбе, упирать приклад автомата в землю. Прицельные приспособления находятся только с левой стороны, переставить их невозможно, потому даже если вы левша, вам придется стрелять таким образом, чтобы автомат у вас был как у правши. Техника безопасности при работе с подствольным гранатометом практически не отличается от техники безопасности при работе с другим огнестрельным оружием. Единственное, бывали нюансы во время стрельбы, что ВОГи не срабатывают с первого раза. То есть вы заряжаете ВОГ в ствол, прицеливаетесь, нажимаете на спусковой крючок, выстрела не произошло. Возможно, как-то отсыревший ВОГ, уже уставший. Что в таком случае делается? Подождать пару секунд, еще раз прицелиться и нажать на спусковой крючок еще раз. Бывало так, что стреляют с второго или третьего раза. Если с второго или третьего раза у вас не произошло выстрела, то нужно дать время на возможную затяжную детонацию капсуля в ВОГе. После этого его извлечь аккуратно и утилизировать правильно, исходя из задач полигона или боевой задачи. В принципе, оружие достаточно безопасное, позволяет носить ВОГ в стволе при выполнении боевых задач. Нет напряженных пружин до момента нажатия на спусковой крючок. Вот вы и ознакомились с подствольным гранатометом ГП-25. Увидимся в следующем видео. Пока.